Всем привет, дорогие друзья! Вот и снова видосик. Сегодня мы играем в 4-ю главу Метель Адель. Фух, но сегодня мы, конечно, будем потеть. Ладно, давайте начинать. Адель. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала до подруги. Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. В этот день я поняла, что зря не послушала родителей. Думала, что это все шутки, что они просто так переживают. Пока шла до подруги, я услышала, что сзади кто-то идет за мной. Это был тот мужик из автобуса. Я сразу ускорила шаг, но когда снова обернулась, мужика уже не было. Успокоившись, я сбавила шаг. Как вдруг из-за угла старого дома появляется этот мужик и хватает меня. Я не успела закричать, как он закрыл мой рот тряпкой, после чего я резко отключилась. Проснулась я уже в старом подвале. Не зная, как выбраться, я заплакала. Да, история слишком трогательная. Я аж заплакал. Так, куда нам? Так, сюда. Открываем. Так, чуть не придавило. Закрываем, чтобы маньяк не заметил. Ёма. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Так, ушел наверх. Наверх. Отлично. Так, давайте что-то обыщем. Чуток надо открыть. Да, все правильно. Я, конечно, вроде смотрела... Я, конечно, смотрела одно прохождение по этой главе, но это было довольно-таки давно. Но окей. Будем делать все по памяти. Ага, он приходит. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу. Угу. Куда он идет? Ты шо, вообще без мозгов? Так, окей, нам надо под... Боже, я думал, он нас услышал. Так, нам надо под стол. Все мы под столом. Обалденно. Что-то здесь не так. Все так. Все на месте. Все. Так, что нам тут надо? Нам надо вроде бы найти ключ какой-то. О, рыбка. Так, он где-то здесь должен быть на шкафчиках. Где он? Может, здесь? Нет? Ну, странно тогда. Я не понимаю, где этот ключ? Здесь нету нигде. Где он? Странно, очень странно. Где он? Не понимаю. Но это уже не смешно. О, рыбка. Это же реально не смешно. Где ключ? Так, чуть в капкане не попался. Так. Я вообще не понимаю. О, наконец-то, ёма. Я уже тут проходил 3 раза. Почему я не видел это? Это пипец. Еще и лут просто шикарный. Ладно, го в ванну. Так. Только закроем. Тут все. Угу. Все, мы в ванне. Так, осколок стекла нужно взять. И надо найти вантус по моей памяти. О, тряпочка. Так, где вантус? Может быть, в туалете? В туалете его нету. А где тогда вантус? Значит, он у Адель должен стоять. У Адель же? Нет, у Адель не должен стоять. Еще раз проверим унитаз. Нет его здесь. На что Адель? И у Адель нету. А что за приколы? У него же вроде только 2 спавна. Так, вантус будем как ключ искать или как? Ой, пожалуйста, хоть бы я быстро нашел вот этот вантус. Вот в шкафу, и тут нет. Так. Здесь его точно не будет. Да, как я и думал.
Окей, надо опять здесь посмотреть. Ну где он тогда? О, вот он, неужели? Боже мой. Забираем крутилку. А если быть точнее, вентиль. И выходим. Так, закрываем все. Я говорю, закрываем, говорю. Угу. Закрываем. Че я говорю, закрываем, если мы уже закрыли. Открываем. И ставим. Крутим, забираем. Пьем. Все, я вроде все верну на свои места. Ждем этого чудика. Чудесного. Вот же дрянь. Труба лопнула. Лопнула. Да, труба лопнула. Так, все, сейчас будет ответственный момент, чтобы забрать ключик. Забираем. Пиу. И убегаем. И ждем, пока он свалит. Все, давай быстрее там чини свою трубопроход, ты что там чинишь. И уваливай побыстрее, желательно. Ой. Окей, это ключик от этого, да? А, значит, от его комнаты, верно? Верно, тут нам понадобится осколок стекла, протыкаем. Забираем ключик уже от той комнаты. Возьмем, где чайник? Вот чайник. И надо его вскипятить. Так, чего он не ставится? Чего он не ставится? Не понял я. Почему он не ставится? А, потому что в нем воды нет, боже. Я вообще сумасшедший, Ники. Ну хотя, о чем вы, ребята? 8 вечера. 8 вечера. Стоп. Сейчас 8. Я забыл, сколько сейчас время. Это ужас какой-то. Так. Все, надо вскипятить чайник уже с водой. Пока что закроем, что нам не надо. Хотя в целом у нас открыто все, что нам надо. Что дается так мало секунд? Всего лишь что 10 секунд дается на то, чтобы все закрыть и прибежать обратно в комнату. Ладно, чайник у нас в руках, можно под стол залазить. Залазим. Пью. И ждем опять этого чудесного чудика. Да. Этот видосик, кстати, довольно-таки такой не короткий выйдет. Нормальненький. Под завтрак пойдет. Или под обед. Или под ужин. Или под ночной перекус. Ну, вообще, думаю, вы будете сейчас ночной перекус скорее делать. Ну, хотя кто-то в это время ужинает, кто его знает. Это если вы кушаете, то приятного аппетита вам. Да. Так. Что нам надо сделать? Нам здесь ничего не надо. Что я сюда пришел, я понятия не имею. Надо сюда вылить вообще-то воду. И забрать свечу. Так, свеча. Так, закрываем дверьку. Закрываем дверьку, говорю. Берем свечу, хотя она у нас уже в инвентаре. И поджигаем. Пиу. А теперь надо пойти и прожечь паутину, чтобы забрать метлу. Ё-моё, блин. Лишнее время потеряем. Ой, что сказала вообще? Или я все правильно сказала? Короче, вы поняли, что я имел в виду. Просто время потратили. О, давай, иди проверяй, что. Ты что, удивительный? Звук был как бы не там. Ну да. Трэш. Боже мой, ну быстрее ты валивай, ты меня бесишь. Ты меня бесишь. Бесишь ты меня. Ты меня бесишь. Бесишь ты меня. Все, он свалил вроде. Давайте поджигаем. Швабра. И погнали сбивать с потолка вот эту фигню. Открываем, сбиваем. Забираем отмычечку.
И все, вроде... метлу поставить. Все, выключаем, закрываем и прячемся. Не, реально, 10 секунд чересчур мало. Надо было хотя бы 20 дать. Потому что некоторые не успеют за это время. Только мы все успеем, потому что мы крутые. Йоу! Боже, это такой кринж. Что-то здесь... Ну хотя почему? Вы крутые. А я нет. Ладно, я тоже крутой. И... Ребята, у меня приступ смеха. Уже всю неделю. Кстати, ребята, поздравляю вас с официальным началом каникулы. Завтра я на все забью. Ладно, проходим. Короче, да, поздравляю вас. 9 дней. Это очень мало. Надо было дать 100. Ладно, осталось нам только прожить 4-ю четверть, и все. И летние каникулы, да и в целом лето. А у меня там день рождения, кстати, да, не забудьте. Ну, вы поняли намек, да? Ой, да. Ту-ту-ту. Так. Что нам надо сделать? А что нам надо сделать? Я даже не знаю. Ой, что пролагало. Давайте будем гадать код. Так, я что-то помню, там код вроде что-то связано с 4, 5 и 2, кажись, или 9. Короче, будем пробовать. 9, 4, 5. Да, вот, 9, 4, 5. 9, давайте, 9. Так. Рандомные просто пароли. И какой же код подойдет, интересно. Не люблю гадать, конечно. Так какой же все-таки код? Извините вы меня. Давайте дальше гадать. 4, 5, 9. О, ура, открылась. Рычаг. Рычаг нужен, чтобы спустить лифт обратно. А я это сделаю? Никто не знает. Ну что? Нет, пока что не будем еще. Это очень ответственный момент, к нему надо подойти серьезно. И тем более я не особо помню комбинацию этих рычагов, так что пока что повспоминаю. Так, ладно. Пошлите лучше азбуку Морзе разгадаем. Так. Там как-то вот так вот. Все. Нет? Окей. А, нет, открылось. Все нормально. А, мы же еще не взяли эту фигню, чтобы забирать эти 2 фигни. Я так идеально говорю. Короче, респиратор мы еще не можем собрать. Значит, надо лифт поднимать. Сразу, ребята, говорю, я с этими комбинациями очень плохо ориентируюсь. Так что мы 100% потеряем одну жизнь Адель. Ой, одну жизнь, говорю. Один запас. Ну, короче, вы поняли. Ну, хотя мы еще ни одну не потеряли. Это хорошо. Ой, что опять лагает. Окей, вот так вот. Вроде как-то. Да? Ну? О, господи. Страшно. Быстрее поднимайся. Давайте быстрее назад поставим комбинацию. А как там было, я не помню уже. Как это вот так вот, что ли? Ну что? Есть, назад отправилась. О, господи, чё ж еще так в плюс лагает? О, господи. Все, короче, вообще. Ну, я в офиге. Мы даже, походу, правильно все ввели. А, нет, кажется, показалось. Какой обогреватель? Что? Пипец! А, господи, я даже не заметил. Ну, я же говорил то, что мы одну, так скажем, перезарядку жизни Адели потеряем. Да, пипец, конечно. В целом неудивительно. Ну, кстати, мы уже... Спасибо, тебе тоже. Кстати говоря, нам тоже. Осталось
Уже чуть-чуть осталось. Все, последнее действие. Надо завести будильник. Так, что там, как Адель поживает? Держи респиратор и держи наготове. Окей, респиратор мы дали. У тебя в комнате. Заводим будильник. Хороший план. Ну что, готовы? Погнали. Все. Откуда этот шум? О, господи. 5, 4, 3, 2, 1. Пришло время покончить с этим. Да, мы только с тобой покончим, а Адель мы спасем. Хотя жалко то, что мы с тобой не покончим. Потому что ты меня бесишь. Бесишь ты меня бесишь, бесишь ты меня. Я это уже, кстати, говорил. Так. Вроде бы она уже вроде не зашел, да? Все, погнали, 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 погнали. Все. Давайте. Включаем газ. Так, быстро открываем. Адель, выходи, забираем карточку. Где она? Где карточка? Вот она. Быстрее, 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 быстрее. Закрываем. Пью. Убегаем быстрее. Ах ты, слышь, сам такой. Еще уже офигел. Открываем, открываем, открываем. Все, мы выиграли. Есть! С первой попытки причем. Круто. Боже, гига рад. Ну что, ребята, мы закончили проходить 4 главу «Метель Адель». Все, рубрика «Метель» закончена. Мы прошли все главы. Жалко с этим заканчивать, но придется. Всем хорошего настроения. Пока-пока-пока-пока.